Всім ще раз доброго ранку. Я обіцяв, що у нас сьогодні буде перша година трохи продуктивною тому, що до нас прийде логопед. А чому саме логопед? Ну я думаю, що це буде корисна така розмова всім, і дітям, і дорослим, особливо мені. Ну, моя історія з логопедом почалася ще у школі. Я прийшов до першого класу і виявилося, що я не вмію вимовляти букву р ну взагалі не вмію, як ну як і ну, розмовляю просто ніяк, просто ну жахливо. І мене відправили до логопеда. Ми походили деякий час, вона давала нам скоромовки, і це, ну якщо відверто кажучи, це все, що я запам'ятав. Там були скоромовки, які нас просили, прохали вдома вимовляти повільно, багато якихось слів з Р і, ну, і все. Ну потім, як вона часто буває у школі, попросили на фонд класу і ще на що є ще на якийсь фонд, хоча це був не кабінет ну, лого логопеда, і ми вирішили з мамою трохи піти. І з часом, з часом пройшли руки, і виявилося, що я вже вмію вимовляти букву Р. Я вмію. І з, е з цими думками, що в мене ідеальна дикція, що я дуже чудово читаю, дуже чудово розмовляю. Я прийшов на роботу на радіо і виявилося, що в деяких аспектах це не так. Це дійсно не так, тому що одна річ розмовляти у реальному житті чітко. Більш-менш знайомими з друзями, а інша річ на професійному рівні розмовляти. Це по-перше. І тому я вирішив сьогодні запросити логопеда, щоб е цей спеціаліст дав поради, наскільки важливо дітям у дитинстві ходити до логопедів, чого я не зробив. От може це була моя помилка. І наскільки реально і коректно можна виправити вимогу у, у дорослому житті. Ось тому сьогодні у нас Світлана Осіпцева, логопед для дорослих для дітей, діючий логопед. Вам доброго ранку. Доброго ранку. Я з вашого дозволу перейду на російську мову. Так, можна, да? можна для гостей. все. Дякую. Доброе утро. Я коррекционный педагог, угу. практикуючий логопед Асіпцова Світлана Олександровна. Угу. Занимаюсь як з дітками, так і з взрослыми. У вас очень интересная історія, таких історій множество. Ну зачем, да? Я би хотіла спросити. Нє, Нет, Зачем вам красиво говорить? О, ну у мене якась манія. Я десь декілька років тому закохався у таку професію як актор дублювання. Тобто це люди, які озвучують фільми, американські фільми. І це така, знаєте, дуже камерна професія, і це еліта. Можна, ну я серйозно, це еліта туди потрапляють. Мало людей, а затримується ще менше людей. Ці люди з гарними голосами. У нас просто чудові актори дублювання, які входять у книгу рекордів, Гіннес, Гіннеса навіть. І у них інтонація чудова. І я подумав, якщо я потраплю до їх рядів, це буде як ну, для мене якась маленька перемога. Не знаю, просто я закохався я зрозумів, що я хочу, якщо не присвятити цьому життя, хоча б спробувати ну, прийти до цієї мети. І тут я розумію, що може з друзями я розмовляю чітко, нормально, їм подобається мій голос, але на професійному рівні цього недостатньо. Ну дуже, дуже недостатньо. Он такі мої цілі. Угу. Если вы заметили, я слушаю, не перебиваю. То есть это профессионально послушать, угу. да, мысль понять, речь послушать. Угу. У каждого человека есть история. Да? У меня угу. тоже, например, есть история, почему я пришла в столь узкую специальность, угу. специализацию логопедия. Угу. Когда родилась моя старшая дочь, были некоторые моменты отклонения с речью. Это было 17 лет назад. В три года мы попробовали попасть в логопедическую группу. На то время группы только становились, они только открывались. Было сложно попасть, понимаете, да, почему? Групп было мало. Нам отказали. Да. На что я как мама очень возмутилась. Я пошла в библиотеки, я купила книги, и в итоге речь ребенка была поставлена. На сегодняшний день старшая дочь Катерина, она заняла первое место в театральном конкурсе по городу и второе по области. То есть у нас все замечательно с речью, она читает, она качественно говорит. Ну, с такой мамой. Да. И после этого консультировала очень много подружек, много друзей, семей, после чего мне сказали, Светлана, угу. то почему вам серьезно не заняться да, логопедией? И я поступила в 12-м. Нет, в 12-м я закончила. В 8 году я поступила uh -huh. и переквалифицировалась из начальных классов и психологии в более узкую специализацию логопедии. Вот. То есть у каждого своя история. У меня вот такая история, почему я и как я пришла да, в логопедию. Uh -huh. Но а, логопеды – это узкая специализация, и в основном мы сидим а, в помещении и занимаемся тета а тет да? Uh, я очень благодарна, что uh, сегодня попала я в ваш эфир, потому что, uh, скажем так, у меня есть цель научиться качественно uh, говорить, выступать и вести коммуникацию не только тет а тет угу. но и на большее количество людей. О, это неплохо. А еще мы дойдем до этого, до парада. Да. От мне интересно, вот у меня такой випадок был, когда у меня было плохое Р в детстве, а потом проблема как-то сама собой размокталась. Наскільки от важливо не кидати логопеда у дитинстві? Може це була моя помилка, чи ні? Чи варто дітям в селі ходити до логопеда? Бо я бачу, що в деяких випадках, як у мене, то проблема вона минає сама собою, але може я в чомусь не правий, Ви мене виправите? А, да, давайте вернемся, вернемся к детям. Смотрите, есть у де дети, которые выговариваются сами. Угу. Есть дети, которым нужна помощь. То есть, если ребенок к четырем годам не начал говорить самостоятельно звуки, свистящие с, з, угу. и, возможно, с. Вот, то стоит обратиться и проконсультироваться у логопеда. Может быть анатомическая, может быть нарушено э, речевое дыхание, может нарушен быть речевой слух, и ребенок просто не различает эти звуки на слух. То есть нужно обратиться к специалисту. Если вы не попали к тому специалисту, который вам подошел, нужно пробовать. То есть нужно найти специалиста, к которому ребенок с удовольствием пойдет, потому что ребенок обучается легко, когда когда у него идет эмоция интерес, эмоция uh -huh. радости. Тогда информация воспринимается легко, и ребенок быстро э, восстанавливает те пробелы да, в, речи, речи которые у него есть на сегодняшний день. День, я волнуюсь. В, не, вы бачите, что я посмехаюсь, просто вы тут, да. мне каж, кажется, задоволен. Я задал свой первый урок с логопедом, я тогда плакал. я плакал, серьезно, я не знаю. Ну, задоволение я не отримал целом. Вот мне интересно, насколько легче Научиться вымовить, что вообще не имеет значение, або в детстве, або в дорослом жизни. В дорослом жизни важнее? Так, в э, взрослой жизни сложнее. Почему? Э, потому что ребенок от 0 до 6 лет, он проходит определенные этапы развития, и в эти этапы можно очень качественно и легко поставить этап развития речи, да? Если уже ребенку 7, первый класс, ну здесь есть уже какие-то барьеры психологические, но их еще можно преодолеть. Когда человек взрослый, у него уже сформированная психика, у него уже свои убеждения, uh -huh. у него есть опыт в жизни. Возможно, есть люди, которые слушают мнение других и не опираются на свое. Я хочу, мне нужно, uh -huh. да, а зачем для того, чтобы. Вот. И тогда, конечно, человеку сложнее, да, преодолеть какие-то речевые моменты. Но все возможно. То есть в моей практике, э, частной, есть люди, взрослые, которые обращались и которые преодолели да? mm -hmm. тут же горловой р, mm -hmm. свистящие звуки, которые были межзубные. Ну, смотрите, если говорить о том, что кто-то что-то там какие-то то тут, наверное, будет корректно сказать, что все зависит от людей, на сколько его напротивито, а лишь можно у среднему сказать, за сколько термину, это, возможно, там... а, Смотрите, горловой R у молодого человека был преодолен с полным вводом в речь за три месяца. 3 месяца. Но, да, но до этого он прочитал информацию на некоторых форумах, что ему нужно полгода. Угу. Я его переубедила, что возможно быстрее, если тебе помогут друзья, тебе помогут родители, то есть окружение, очень важное окружение. Когда возникает много критики, а нет поддержки, вот, тогда, конечно, процесс удлиняется. Так же самое с ребенком. Если ребенок хочет, то процесс по времени уменьшается. Если дома критика идет мамы, родителей, в общем, бабушки, еще какой-то круг общения, то ребенок начинает внутри сомневаться. Когда uh -huh. он сомневается, соответственно, становление звука удлиняется по времени. Почему? Потому что есть шесть пар нервных окончаний, которые вплетены в мышцы и подсоединены к языку. Uh -huh. Вот. Это, по сути, нервная система. И когда ребенок сомневается, соответственно, язык и артикуляционные органы Менше слухаються, правильно рібінку сложнее управляти, mm -hmm. так же само і в зрослому, тобто mm -hmm. все от від емоцій, від да? окруження, від підтримки. Я люблю розповідати, як у мене було напруження в ефірі, ну на одному рівні. Mm -hmm. Потім поговорив з однією акторкою російського драматичного театру і кажу, ну так, так, таке так так діло. Вона каже, ну і що? Я кажу, ну як же, треба ж краще, треба щось піднімати рівень? Кажу, ну нічого, ну ти так розмовляєш, ти так сидиш, ти так ведеш ефір, все нормально. И когда я, що все нормально, и ничего, то я начал краще себя почувати. Потому что у вас была поддержка значимого mm -hmm. человека, который вам, ну, он поддержал эмоционально, mm -hmm. да, вас психологически. И дальше вы уже, это был ваш старт, и теперь вы уже совершенствуетесь и развиваетесь выше. То есть, на вашу думку, критика, она как, ну, дуже заважает, правильно? А если она конструктивна и является взаимосвязью, mm -hmm. то она актуальна. И опять же нужно смотреть на человека и на ребенка. Если критика неуместна просто чтобы хихи хихи, -хи, да, там сказать, uh -huh. то, конечно, это а, закрадается в душу, в голову, вовнутрь, и ты с этим живешь, и сам себя внутри кормишь своего внутреннего uh -huh. критика. Вот я же говорила, тут он подтвердил. Вот uh -huh. в этом случае, конечно, сложнее. У нас еще и много взяли важных букв, например, ЛР, кажется, что они наиболее для вымовы, потому это я бы поговорить, как их можно а, ну Смотрите, каждый звук появляется в свой возраст. Да? Я, угу. как уже начала говорить ранее, свистящие и шипящие должны появиться к 4 годам. Да? А, с 4 до 5 появляются такие, как щи, чи, ци, угу. более уже автоматизируются в речи. И до 7 лет звуки сонорные л и р. Да? Угу. Л, р. Вот. А, для этих звуков очень важны. Такие критерии, как сила выдоха, то есть ребенок взрослый должен уметь сам надувать шарик без щек. То есть щеки не дуются. Воздушная струя должна идти по языку. Uh -huh. Язык, в свою очередь, должен быть широкий. Да, то uh -huh. есть мышцы должны быть расслаблены, но не так расслаблены гипотонус, что ими нельзя управлять, а в норме широкий язык. Тогда язык поднимается вверх, и мы можем а, с помощью воздушной струи произнести л язык вверх и ррр подуть угу. на него. То есть оба звука верхние за верхними зубками. Нам нужен широкий язык. Очень много деток, у которых нет этого звука, и язык у них острый, как правило. Это уже когда патология нарушение. Либо язык короткий то есть он угу. не достает до верхних зубов. Здесь может быть э, подъязычная уздечка, либо очень высокое небо, то есть это анатомически. Можно тоже поставить чисто технически, но ну, просто займет немножко больше времени для звука л и «р». То есть это как пара идет, парные они. А вот повитренный кулькой ее можно застосовывать и взрослым? Да, да, ее можно и взрослым надувать. Это вообще замечательная тренировка для речевого выдоха. Угу. Почему дикторы говорят ровно и красиво? Потому что они на одном выдохе могут говорить много mm -hmm. слов, да, вот как я сейчас. Mm -hmm. Еще у меня осталось дыхание. То есть это очень важно. Не скромно. <laughs> Знаете, просто ж не жарты. Я же сейчас после эфира пойду в супермаркет и куплю поведение кулек. Конечно, замечательно. Правильно. Да, так. замечательно. У всех у нас в детстве э, моего возраста были воздушные шарики, в которых были вставлены такие пластиковые свисточки, да, угу. кто помнит. И когда мы надували этот шарик, мы получали удовольствие от того, что был звук на выходе. Угу. Да, сейчас деток учим растягивать кончик шарика и так тоже пищать. То есть, mm -hmm. ну, детям когда интересно, они быстро учатся. Ну, я уже что мы не можно просто надавать этой кулько без щек, правильно? Надавая щек. Да, без щек, потому mm -hmm. что воздух должен э, идти по языку. Когда он идет в щеки, э, происходит э, бульканье в щечках, теряется mm -hmm. воздух, э, он идет неправильно, неравномерно, речевой выдох не дифференцируется. И еще очень важно научиться дышать, делать вдох в живот. Mm -hmm. Там у нас диафрагма uh -huh. идет в солнечном сплетении, и таким образом мы потом умеем управлять диафрагмой, и воздух очень медленно выходит и выходит и выходит. И таким образом речь, звукопроизношение, все становится на свои места, потому что мы умеем переключать язык своевременно, да, и uh -huh. дыхание. Добре, про діафрагму чув, вже практикую багато місяців, Поки що. Які ну, ви упражнення робите для, для діафрагмального дихання? Ну я пробував різні вправи, але зараз конкретно роблю так. Я кладу руки на нижні ребра uh -huh. і повільно вдихаю так, стараючись щоб розширялися тільки ребра. Не піднімались плечі, не піднімались груди, саме ребра, і не надувався сильно ж... живіт. Uh -huh. Ось uh -huh. так мене вчив мій викладач з бандури. Uh -huh. а, а так его в червь. Ну, так, так я рублю. Да, вы правильно делаете. К этому я бы еще добавила упражнение. Называется оно восьмерки. Вы становитесь ровно, да, вертикально, uh -huh. вдыхаете ртом, прижимаете ладошкой диафрагму, чуть-чуть наклоняетесь, uh -huh. и на выдохе начинаете считать восьмерки. 1, 2, 3, uh -huh. 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uh -huh. У взрослого человека должно поместиться 15 и более восьмерок. Uh -huh. Это как нырнуть под воду и задержать дыхание, только здесь мы делаем такой же медленный, медленный, плавный выдох с помощью речи. Потом сюда можно накладывать тексты, скороговорки на эти восьмерки и так далее. То есть сначала мы еще делаем? Мы пробуем дыхание, правильно? Да, мы следим за тем, чтобы не поднималась ключица, да? угу. ребра угу. не были очень активными, угу. вдыхаем ртом в живот и прижимаем, прижимаем ладошкой диафрагму, солнечное сплетение. Угу. Чуть-чуть наклоняемся на градусов 5-7 угу. и на выдохе считаем. Угу. Медленно, спокойно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И можно загибать пальцы, либо кто-то рядом может помогать считать, сколько восьмерок помещается в вашем выдохе. Ага, цікаво. Добре, про це я теж не читав в интернете. Це... Это не в интернете, это в книгах специальных, поэтому uh -huh, рада uh -huh. поделиться. Ну я рада, що у вас є така інформація. Це просто план зараз То Тобто я uh -huh. починаю з дихання, потім можна вже надавати кульки, правильно? Це так, ну, щоб те, що. Какой-то мини-урок, который я хочу заработать ну, сам смотрите, самостоятельно. Смотрите, одно и второе дыхание – это совершенно разное. Uh -huh. То есть, воздушный шарик, он помогает направить воздушную речевую струю uh -huh. по языку. Uh -huh. да? То есть, чтобы она не терялась в щечках, там ещё uh -huh. где-то в губах, что очень много есть губных звуков в губах. А уже э, восьмерочки, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 – это уже мы регулируем наш выдох, uh -huh. да? диафрагму, прокачиваем, uh -huh. так говорится. Uh -huh. Ну, кульки я зрозумів, будь-який момент можна, це ну, не відноситься до теми. Ем, ще далі. Щодо скоромовок, деякі кажуть, що треба вимовляти їх повільно і чітко, деякі кажуть, що треба швидко, бо це скоромовки. Ем, ну, я поділю своєю думкою. Треба повільно і чітко, а по можливостям з часом все швидше і швидше і швидше. Наскільки це правда, по-перше, і по-друге, наскільки важливо все ж таки займатися цими скоромовками? Скороговорки в любом случае очень хорошо влияют uh -huh. на развитие речи, речевого выдоха. Важно знать, зачем и для чего. Uh -huh. То есть, если мы хотим научиться быстро говорить, то мы говорим быстро. Но для этого нужно записывать себя на диктофон. То есть, если вы пишете себя на диктофон и качество вашего звукопроизношения от быстрого говорения не улучшается. Значить, вам потрібно замедлитися, навчитися mm -hmm. говорити качественно, медленно і чітко, лише потім ускоритися. Ще щодо скоромовок, я почав відчувати такий ефект, коли наприклад, читаю текст. Я його один раз читаю, два рази, п'ять разів читаю, у слух, і якось ну, якість вона не підвішується. Потім що я роблю? Я читаю один раз текст з пробкою в зубах, тобто губи вони відкриті. Зобовідкритті тримають пробку і намагаються якось вимовити все це чітко. І від цього, від цього я відчув більший ефект. Ось наскільки це важливо, бо я, мені здається, що я якогось певного рівня досягнув, і далі я рухаюсь, Або я щось роблю неправильно. И мне кого пораду почему еще самая пробка, насколько она важливая, по это, приоритету. Да, это очень хороший инструмент. Нужно подобрать только свой диаметр, чтобы она не была очень большая, чтобы она не была очень маленькая. Ну, угу. Насколько открывается челюсть? Также можно работать с карандашом. Что это э, дает? В этом случае язык самостоятельно выполняет все переключения, то есть ему не помогает ни челюсть, uh -huh. губы, конечно, шевелятся, губная динамика есть, но язык работает четко и качественно, он прокачивается и успевает подняться, опуститься влево, вправо, поджаться на задние языковые uh -huh. звуки. Це замечательный інструмент, але для того потрібно. Да? 21 день, тире, возможно, і до полугода. У всіх індивідуально. Угу. Тобто максимум півроку, якщо я буду. А, давайте треба розібрати, скільки взагалі разів на тиждень займатись і скільки приділяти цьому увагу. Ось кульки ми залишаємо, я їх і так і так буду робити. Угу. Вправи на дихання, по-перше. І по друге, ці скоромовки. Скільки часу на день треба приділяти, щоб. до сего-то уровня, ну, а давайте так, візьмемо 4 месяца. Ось, 4 месяца, чтобы виправити какие-то там, скорректировать какие-то слова и буквы. Сколько треба времени на день и сколько раз на неделю? Если э, у вас все звуки на месте, да, то есть они угу. все есть, вы можете их выговаривать изолированно, вы можете выговаривать угу. их в слогах, в словах и в речи, то ежедневные тренировки необходимы. Uh -huh. да? 5-7 минут нужно выделить. Это у нас у нас чи на дыхании, на это и на это. А вы, когда говорите чистоговорку, вы уже тоже выдыхаете. Uh -huh. То есть перед тем, как начать скоро говорить, нужно uh -huh. подышать. Да? Uh -huh. Потом вы берете пробку, либо карандаш и начинаете читать, либо наизусть, начинаете воспроизводить тот материал, который у вас есть. О, ще одне питання: як краще, ну, припустимо, 10 хвилин кожен день займатись, чи може через день, але вже по 20 хвилин. Кожен. день. Краще менше, але да, кожен. Да, день? Так, так, так. Кожен день. От какучать англійські слова. Кожен mm -hmm. день по 5 слов і за год у вас є база. Mm -hmm. Кожен день. Зрозуміло. Так, рухаємось далі. Ще є такі букви, як S... С, ну, С, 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 щ, с да, чи... букви, звуки і ну не знаю, теж я бачу у людей проблему, іноді є вони там свистять, якось такі, uh -huh. як ви казали, свистячі звуки. І як від цього позбутись? Чи ті ж самі поради, скоромовка, чи є щось індивідуальне більше? Да, тоже скороговорки, только скороговорки, в которых большее количество свистящих звуков. Uh -huh. Что такое свистящий звук? Это когда у нас положение языка находится за нижними зубами, uh -huh. то есть противоположное от сонорных л и р, там у нас вверх. Язык за нижними зубками и обязательно ротик в улыбке, когда мы проговариваем с з, uh -huh. рот наш в улыбке. Таким образом мы помогаем скорректировать наш прикус, да? Потому что просвистывания, как правило, бывают из-за очень сильно закрытого прикуса или наоборот, когда межзубная, то есть язычок выходит между зубками. Mm -hmm. А я еще знаю, так роблю. рублю, теперь буду за левцем работать, до речи, право на дикцию. Я помечаю, что, ну, есть два варианта, я не знаю, какой больше правильный. Первый, который не легче, я просто говорю, скоромовка, просто говорю и за в роте. Это по-перше. А По-друге, я Роблять так, акцентуючи увагу на буквах, як їх на звуках, як їх як чітко вимовляю на словах, скоромовках. І у, ці, у цьому випадку я трохи, як вам сказати, психологічно напружуюсь. Ось. І я думаю, з одного боку, добре, що я акцентую увагу, напевно, так кращий результат буде. А з іншого, якось воно, не знаю, може, воно і нашкодить мені трохи, якщо я трохи Кон... напружуюсь. Концентрувати внимание потрібно на тому чи іншому звуку, який ви перерабатуєте, тому що таким mm -hmm. образом ви отримуєте артикуляційний навик. Mm -hmm. мышцы, у них есть мышечная память, она идет в головной мозг, и потом просто, возможно, это будет менее утрирована та же улыбка, но воздушная струя зафиксируется по языку вниз, и звук будет четкий и красивый. Добре, ну я понимаю, что все в целом, индивидуально, а если посмотреть на меня, мы уже в эфире, ну, 30 минут как минимум разговариваем, вот вы меня немного почули и может там у меня є L, ще R треба виправити. Сколько мне месяцев треба заниматься? Возьму так, 10 хун, каждый день. Ну, хорошо, прошу 6 дней на неделю. Это uh -huh. точно у меня выйдет. Сколько месяцев приблизно у меня на коррекцию? Uh -huh. Я благодарю вас за вопрос. Смотрите, что касается автоматизации в речь... Сонорного звука Р. Ага. Э, возможно, 2-3 месяца вам нужно утрированно проговаривать этот звук. Да? Такие скороговорки, как в четверг, 4 числа с ага. четвертью часа. То есть, нужно утрированно ага. да, проговаривать. Что касается звука с ши, кошки сидели на окошке. Uh -huh. То есть на uh -huh. ши-губы вперед, на с, губы улыбаются. Uh -huh. Тоже проговаривать утрированно. И вернемся к сонорам. Звук л у вас есть изолированно, uh -huh. его нужно ввести в речь повседневную. Uh -huh. То есть тоже определенные скороговорки. Можно просто открывать даже словарь взрослому со звуком л. И просто слова. Автоматично uh -huh. проговаривать, заучивая їх таким образом. Тобто їх нужно навчити переключати язык правильно. А я от казав, що з пробкою займа... займався, uh -huh. потім я почав займатися без пробки. Тобто роблю те ж саме, э, рот відкритий і uh -huh. намагаюся чітко вимовляти з Ось я ми з вами поспілкувалися по на цю тему, здається, десь тиждень тому, uh -huh. і ви сказали, що цього не робити не можна. Можна ще раз пояснити, на ну, чому саме? Uh -huh. Да, не нужно открывать рот и таким образом. Да, uh -huh, почему? Uh -huh. Потому что у вас получается незавершенная работа прикуса. То есть uh -huh. у вас затекают мышцы, и язык тоже, вот если uh -huh. вы чувствовали, он тоже становится такой менее посложный. Uh -huh. То есть прикус должен быть завершен. Для этого вставляется пропочка да, в зубной прикус, либо карандашик. И уже когда завершен прикус зубной, челюсть, она расслаблена, потому что угу. она выполнила свое действие, импульс головной мозг пошел, все завершилось. И тогда работает только язык. Еще очень важно считать закрытыми зубами. Должны зубки быть ровно, прямо заборчиком. Угу. Один. Угу. два, три, четыре. Рот открытый, широкий. Да, да, улыбочка. Угу. Зубки ровно, вот показали зубки, улыбнулись. И проговариваем счет до ста. Таке упражнення я даю, коли у взрослих, або у дітей очень сильно зажат боковий прикус і проблеми з свистящими звуками, то есть «с» і з. Uh -huh. Таким образом, артикуляція фиксируется і язык внизу переключается правильно і качественно. Так, добре, це та річ, про яку я не здогадувалася, що так не можна робити. А може, ще якісь є поради, які. ну, поради, ми сказала, поради чого не варто робити, що може нашкодити, чого не варто робити для розвитку дикції. бо знаєте, в інтернеті багато чого пишуть, але не все і правди, і ті статті в інтернеті часто пишуть не спеціалісти, ну це точно знаю. І от мені цікаво, чи є якісь поради, чого не варто робити застереження. А, ви знаєте, я не знаю, що пишуть в інтернеті, Пользуюсь тими качественними інструментами, з якими угу. вам з вами поділилась угу. сьогодні. Если вам неудобно, некомфортно и нет результата, то, я думаю, это и есть то, чем не нужно пользоваться. тут мы акцент делаем на том, есть результат или нет результата? Конечно, да. И как быстро мы это понимаем? Через неделю? Ну, как правило, головной мозг он адаптируется три недели, ну месяц, да, до месяца, 21 день, 28 дней, hmm. головной мозг уже понимает, что ему дали инструкцию, что вот нужно работать так. Угу. То есть месяц мы занимаемся, если результата вообще нет, и мы старанно занимаемся, то, наверное, техника, вона не корректная. Она может быть корректной, но может не подходить вам по каким-то вашим критериям индивидуальным. Все индивидуально. Еще и таке? Может, может подходить, або не подходить? Да, конечно, может не подходить вам индивидуально. Ого, нічого собі. Ну ми вже майже завершимо ефір. Е, Хочу наостанок, не знаю, я іноді прошу гостей е, ну, побажати чогось гарного дня або ще чогось. І на цьому ми завершимо ефір. Можна так зробити. Ви зараз побажаєте щось гарного нашим слухачам всьому місту Миколаєву, і потім буде музична пауза на кінець нашого ефіру. Угу, да. Благодарю, так. Да. Uh -huh. uh, уважаемые жители города Николаева. Сегодня пятница. Я хочу пожелать вам яркой пятницы, теплых и комфортных выходных, уюта и любви в ваших семьях.